скажет нам всем Мухина. Я шел зимой вдоль болота. И... Не важно. Да. Я шел зимой вдоль болота, в галошах, шляпе и очках. В реке пронесся кто-то на металлических крючках. Я побежал скорее к речке. Он бегом пустился в лес. Нога проделала две дощечки, присел, подпрыгнул и исчез. И долго я стоял у речки, и долго думал, сняв очки. Какие странные дощечки и непонятные крючки. Не надо про Новый год. Чем больше интернет свои права распространяет в уголках планеты, тем больше ценятся обычные слова, прочитанные на листах газет. В них чувств и сострадание полет. Любовь земная, мысли, размышления. В них, в каждой строчке, там душа поет. Про отчий край, людей, их терпенье. Живой язык там жив, что относится к читателю как к другу. Интернет, он нужен. Мой поклон, все же газете. Молодец, солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутой негой взоры навстречу северной авроре, звездой с севера вись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачной желтела, и ты печально сидела. А нынче погляди в окно, за голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь синий зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке, но знаешь, не велеть ли санки кобылку бурую запречь? Скажет нам всем Мухина. Я шел зимой вдоль болота. И... Не важно. Я шел зимой вдоль болота, в галошах, шляпе и очках. В реке пронесся кто-то на металлических крючках. Я побежал скорее к речке. Он бегом пустился в лес. Нога проделала две дощечки, присел, подпрыгнул и исчез. И долго я стоял у речки, и долго думал, сняв очки. Какие странные дощечки и непонятные крючки. Цветут в году грядущие. И удача, и успех. Пусть он будет самым лучшим, самым радостным для всех.